Данный рецепт один из самых лучших из лучших рецептов от кашля. Его нужно принимать 2 раза в день, после еды, утром и перед сном. Такой маленькой кофейной чашечки, буквально 150 мл, хватит для того, чтобы излечиться. Когда вы будете принимать его вечером, то есть перед сном, и если у вас нет температуры, то можно одеться потеплее и хорошо пропотеть. Тогда кашель быстрее уйдет. Обязательно на ножки одевайте шерстяные носочки. В носки можно положить или покласть, кому как нравится, сухую горчицу. Она продается в любом магазине, либо же можно заменить на горчичники, у кого что есть. И в обязательном порядке одежда должна быть из натуральных тканей. Это может быть как лен, так и хлопок. Одежда, конечно же, тоже должна быть свободной, и ни в коем случае не должна она вас стягивать и не вызывать какого-то дискомфорта. Свободная одежда, и вот и весь результат, и хороший сон вам гарантирован. Итак, что мы делаем дальше? Значит, жир гусиный я уже растопила и перелила его в маленькое блюдце. Затем берем чашку и вливаем тепло-горячее молоко. Желательно молоко, чтобы было домашним. Но если уже нет, конечно же, можно использовать магазинное. Только чтобы процент жирности был как можно выше. Итак, молоко я уже налила. Затем сюда добавляем чуть меньше пол чайной ложки обычной пищевой соды и гасим. Все это хорошо перемешиваем. Вот уже пошла реакция. Сода начала работать. Но смотрите, чтобы молока в чашке было не слишком много. Потому что, когда вы будете гасить соду, то пойдет реакция, и есть такая вероятность, что молоко может убежать. Далее, я немножко отвлеклась, добавляем гусиный жир. Вот, смотрите, какой он желтенький, красивого цвета. На мое количество молока, здесь у меня 150 мл, этого жира будет вполне достаточно. То есть небольшая столовая ложка. И все хорошо перемешиваем. И выпиваем маленькими-маленькими глотками полностью все 150 мл тепло-горячего молока. Молоко ни в коем случае не должно быть слишком горячим. Вот, выпиваем, и в прикуску можно кушать мед. Но ни в коем случае не добавляйте в молоко, а кушаем это все в прикуску. Если у кого есть аллергия на мед, то можно обойтись и без меда. Результат уже будет виден через день. Буквально через день кашель улетучится, как его и не было. Значит, данный рецепт вылечивает даже самый-самый застарелый кашель. А также его можно использовать как дополнительное средство. Уже, к примеру, излечились, выпили кучу лекарств, кучу таблеток, а кашель все никак не проходит. Это средство очень сильно поможет даже при сухом кашле. И уже спустя 1-2 дня кашель начнет отхаркиваться, и постепенно он исчезнет. А также хочу поблагодарить вас за внимание. Всем желаю крепкого здоровья с большой буквы. Всех вам благ. Пока-пока, увидимся. До скорых новых видео на YouTube. И по скриптум хочу напоследок сказать, у меня есть много групп на кулинарную тему в Фейсбуке. Все ссылочки я оставлю под видео, заходите и вступайте в группы, делитесь своими какими-то знаниями насчет рецептов, какими-то кулинарными шедеврами своими, простые и сложные рецепты, все принимается. Вот, так что не забывайте ставить лайки, если вам это видео понравилось. Если не понравилось, я ни в коем случае не обижусь, если вы поставите дизлайк. Вот. Обязательно подписывайтесь на мой канал, я вам буду очень признательна и благодарна. А также в описании под видео будет опубликовано, что лечит именно гусиный жир. Я всю информацию оставлю так, заходите, читайте, познавайте. Может, что-то для себя откроете, что-то новенькое, вот, и увлекательное, и интересное. Все, пока-пока.